Что происходит за кулисами турецкого кино прямо сейчас? Почему актеры молчат, а когда говорят, их пытаются заставить замолчать? На этой неделе на поверхность всплыли истории, которые не вошли в официальные пресс-релизы, грязные конфликты, таинственные увольнения, громкие заявления, которые разорвали индустрию изнутри. Керем Берсин оказался в эпицентре событий, которые могут изменить все, его имя все чаще звучит не в контексте сериалов, а в обсуждениях возможного давления и скрытого заговора. Бахар Шахин рассказала о запретах и страхе, который живет на съемочных площадках. Продюсеры закрывают проекты без предупреждений, актрисы исчезают из кастов после неудобных вопросов, а за громкими премьерами стоят решения, о которых никто не хочет говорить вслух. Почему Мерт Демир резко сменил стратегию? Зачем Сумия Айдаан вступила в открытое сравнение с Серенай Сарыкая? И кто на самом деле управляет карьерой новых звезд? И самое главное, при чем здесь Голливуд и как один модный показ может стать поворотной точкой не только в карьере, но и в восприятии целой индустрии? Это не просто новости. Это внутренняя реальность турецкого шоу-бизнеса, которую долго скрывали. Но теперь вы ее увидите. Смотрите до конца. Когда модный показ в Милане внезапно превращается в потенциальную часть голливудского фильма, это уже не просто событие, это новость, от которой тяжело оторваться. В центре этого неожиданного пересечения моды и кино оказался Керем Берсин. Его присутствие рядом с Мэрил Стрип и Стэнли Туччи породило волну обсуждений. Все началось с того, что Керем появился на показе вместе с певицей Хадисе, их дружба давно известна, и, как уверяют источники, речь идет исключительно о приятельских отношениях. Но публика смотрела не на Хадисе. На подиуме все затмило появление Мэрил Стрип, та самая Миранда Пресли. Вместе с ней Стэнли Туччи. Все выглядело не как обычное дефиле, а как кадр из фильма. И, возможно, именно так и было. Модный показ, по неподтвержденным данным, станет частью второй части «Дьявол носит Прейда». А значит, присутствие Керема в этом зале может стать больше, чем просто визитом, кадры с ним уже попали в сюжеты итальянского телевидения. Если режиссеры оставят эти фрагменты в финальной версии, актер может появиться в настоящем голливудском проекте. Даже если мимолетно, это станет важной точкой его биографии. Иронично, что когда-то именно в Голливуде Керем начинал свой путь. Тогда его имя ничего не говорило ни турецкой публике, ни западной. Он делал первые шаги в индустрии за океаном и лишь потом нашел себя в турецких сериалах. Возвращение в американское кинопространство может стать не просто красивым кругом, а началом совершенно нового этапа. И на этот раз он возвращается не начинающим актером, а признанной звездой, за спиной которой десятки главных ролей и миллионы поклонников. Но самое интересное – это не просто перспектива эпизода в фильме. Это само его присутствие рядом с иконами мирового кино. Ни по сценарию, ни в воображении фанатов, в реальности. В одном кадре. В одном событии. И если даже это окажется случайностью, то уж очень значительной. Новость о том, что Керем Берсин оказался в Милане рядом с Мэрил Стрип, совпала с другой, не менее обсуждаемой темой – расставанием с Мили Стапан. В публичное пространство она пришла без шума, почти буднично. Официальная версия звучала максимально аккуратно, у обоих слишком насыщенные графики, не хватало времени друг на друга, и они решили отпустить. Казалось бы, взрослая, взвешенная позиция. Без скандалов. Без обвинений. Без грязных подробностей. Но это именно тот случай, когда тишина говорит больше, чем любые заявления. Поклонники внимательно изучали каждый жест, каждую сторис, каждый намек. Потому что за этой сдержанностью, как казалось, пряталась настоящая причина. Что произошло на самом деле, остается за кадром. И, возможно, именно поэтому тема не уходит из обсуждения. Чем меньше сказано, тем больше остается для интерпретаций. Личную жизнь Керема давно перестали считать его личной. После бурного романа с Ханде Эрчел он оказался в эпицентре внимания, где любое новое имя рядом с ним становилось объектом мгновенного шиперства.
С Мелис все было иначе, меньше шоу, больше реальности. И именно поэтому расставание оказалось таким тихим, почти незаметным. Как будто они договорились не давать лишней пищи для заголовков. Но время выбрано не случайно. Пока внимание переключено на громкое мероприятие, где он сидит в первом ряду среди мировых звезд, новость о личной жизни уходит на второй план. Элегантный прием, особенно в индустрии, где любой шаг может быть использован против тебя. Профессиональный ход или эмоциональная защита? Возможно, и то, и другое. Зрителю остается только догадываться. Пока одни тщательно выстраивают образ молчаливого достоинства, другие не боятся говорить вслух то, о чем в индустрии обычно предпочитают молчать. Именно это и сделала Бахар Шахин, вновь оказавшись в центре обсуждения после резонансного интервью. Речь зашла не просто о съемочном процессе, а о том, что происходило за кулисами, вне сценария и камер. И эти рассказы были далеки от привычных восторженных признаний в любви к профессии. Актриса утверждает, что во время съемок сериала «Жестокий город» ей пришлось столкнуться с психологическим давлением и грубостью со стороны коллег. По ее словам, Мини Тугай издевалась над ней на площадке, создавая невыносимую атмосферу. Но этим дело не ограничилось. Бахар пошла дальше, коснувшись темы, которую в турецком шоу-бизнесе предпочитают обходить стороной – отношение к людям, соблюдающим религиозные обряды. Она рассказала о конфликте с продюсером, вспыхнувшем из-за попытки защитить сотрудников, которые соблюдали пост в месяц Рамадан. По словам Бахар, один из осветителей признался ей, что его буквально заставили прервать пост, чтобы не тормозить процесс. Ее реакция была мгновенной, она вступилась. И сразу же почувствовала на себе обратную волну – холод, раздражение, давление. Конфликт вышел за рамки профессионального. Но дальше больше. Она заявила, что на съемочных площадках существуют запретные темы. Про домогательство, несправедливость, даже о воровстве говорить не принято. Потому что правда может стоить карьеры. Лучше молчать. Лучше терпеть. Лучше быть удобным. Вопрос в другом: зачем она говорит об этом сейчас? Кто-то считает это актом смелости. Кто-то – попыткой вернуть интерес к своей персоне. Кто-то видит в этом откровенность. Кто-то – черный пиар. Но одно очевидно – ее слова всколыхнули общество. Ее услышали. Ее процитировали. А значит, индустрия снова столкнулась с тем, что привычно прятала под ковер. На фоне признаний Бахар Шахин другое заявление показалось почти невинным, но вызвало не меньшую бурю. Суми Айдаан, молодая актриса, все чаще мелькающая на экранах и обложках, неожиданно решила провести черту между собой и теми, кто, как ей кажется, остался в прошлом. В интервью она отметила, что Серенай Сарыкая относится к предыдущему поколению, подчеркнув: «Мы похожи внешне, но принадлежим к разным эпохам. Она из прошлого. Я из настоящего». Такая формулировка сразу же вызвала шквал реакций. Потому что речь шла не просто о возрасте или визуальном сходстве. Это звучало как заявление о смене вех, о том, что сцена меняется, и новые лица приходят не как дополнение, а как альтернатива. Но вопрос в другом: действительно ли Суми может называться новым поколением, если разница между ней и Серенай всего 7 лет? Для тех, кто следит за индустрией, очевидно, Серенай – это имя, проверенное временем, проектами, рейтингами, наградами. Ее карьера – это не только сериалы, но и фильмы, театральные постановки, громкие рекламные контракты. Суми, несмотря на растущую популярность, пока не может похвастаться подобным объемом. Более того, ее первое серьезное внимание она получила, снимаясь вместе с Чагатаем Улусоем в сериале «Беспощадный», где, как считают многие, она смотрела скорее как экранное дополнение, чем как равная партнерша. И хотя она утверждает, что сегодня женщина в кино – это не приложение к мужчине, ее карьера пока не подтверждает это полностью. У Серенай были роли, где именно она вела за собой сюжет. У Суми все еще впереди. Но фраза была произнесена, и эффект от нее оказался мгновенным.
Сравнения, споры, мемы, аналитика, кто на самом деле символ нового времени, а кто еще крепко держится за настоящее. Пожалуй, больше, чем само заявление, удивила уверенность, с которой оно было сделано. И вот тут возникает вопрос: это искренность молодой актрисы, не знающей страха? Или попытка привлечь к себе внимание громкой фразой, не подкрепленной делами? Пока одни актрисы пытаются отделить себя от прошлого поколениями и заявлениями, другие буквально сталкиваются с ним на одной площадке, и не всегда это заканчивается гармонией. На съемках нового проекта для Netflix под названием «Сокровища короны» произошла неожиданная замена, которая быстро стала предметом обсуждения в профессиональной среде. Изначально одну из ключевых ролей в проекте получила Бурджу Асберг, актриса, хорошо знакомая зрителю и всегда вызывающая интерес своим присутствием. Однако спустя короткое время она была вынуждена покинуть проект. Причина: возвращение Сигмы Гюльсен к образу Лерзан, той самой героини, которую она уже играла в предыдущей части истории. Сначала Сигма отказалась от участия. Сценарий, график, личные планы – все казалось несовместимым. Но режиссер проекта, Йылмаз Сардан, нашел подход. Он убедил актрису вернуться, тем самым воссоздавая оригинальный актерский состав, к которому зритель уже привык. Это стало ключевым решением для продюсеров, и результатом стало вынужденное расставание с Бурджу. Роли пересекались, места для двух актрис не нашлось. Бурджу подтвердила новость лично. Спокойно, без обид. Поблагодарила команду и подчеркнула, что в профессии такие ситуации случаются. Но зрители все равно восприняли это как маленький закулисный конфликт. Потому что любая смена в составе – это не просто техническая перестановка. Это выбор. И каждый выбор продюсеров что-то говорит об индустрии, о приоритетах, о внутренней политике проектов. Возвращение прежнего актерского состава почти всегда воспринимается как ставка на надежность. Узнаваемые лица, проверенная химия, устоявшийся образ. Но за этим потеря новых возможностей, отказ от свежих решений и, как в этом случае, от новых имен. И вот теперь остается лишь наблюдать, оправдает ли сериал такую консервативную стратегию. Если одни проекты только формируют свои команды, другие вынуждены сдаваться. Сериал «Долг жизни», стартовавший с определенными ожиданиями и амбициями, официально завершится уже через 2 серии на 28-й. Финал объявлен неожиданно, но логично, рейтинги упали, интерес зрителя угас, и телеканал не стал затягивать. Причины, как всегда, комплексные. Временный слот оказался неудачным, конкуренция жесткой, сценарий предсказуемым. Попытки оживить сюжет не сработали. А когда зритель уходит, вернуть его становится почти невозможно. Тем более в насыщенном телевизионном сезоне, где каждую неделю выходит что-то новое и громкое. На его место уже готовится прийти другой проект, сериал «Я Лиман». Показ начнется 4 октября, и это уже 3-я попытка найти удачное время выхода. Проект несколько раз переносили, корректировали промо, перестраивали маркетинг. И вот теперь новое окно. Всего в субботу транслируется 2 сериала, и это дает «Я Лиману» шанс на жизнь. Или хотя бы на достойный старт. Но и здесь конкуренция не дремлет. Уже 11 октября выходит «Розы и грехи» с Муратом Йылдырымом и Джемри Байсель. Актерский состав у проекта сильный, а интерес аудитории живой. Противостояние за субботний вечер обещает быть напряженным. И вновь зритель станет судьей. Один сериал закрепится, другой исчезнет, не оставив даже повода для обсуждений. Такова логика индустрии: одни закрываются, едва начавшись, другие выживают вопреки. Но каждое закрытие – это не просто упавший рейтинг. Это работа десятков людей, актеров, сценаристов, операторов. Это надежды, договоры, ожидания. И когда проект уходит так быстро, как «Долг жизни», за сухим словом «финал» всегда скрывается целый список того, что не получилось. Но даже на фоне отмен и провалов зритель не перестает надеяться, что где-то, за пределами экрана, истории могут продолжаться. Особенно,
когда речь идет о любимых экранных парах. Мерт Рамазан Демир и Афра Сарачоглу – имена, которые стали почти синонимом сериала «Зимородок». Поклонники до сих пор не могут отпустить образ идеальной пары, созданной в кадре. Но реальность оказалась другой. Недавно Мерта заметили в одном из заведений Стамбула. Он был с друзьями, выглядел расслабленным и охотно шутил. На вопрос о возможном примирении с Афрой отреагировал легко: «Ну что ж, и я поцелую». Ответ, который можно трактовать как угодно, но в нем явно не было серьезности. И именно это стало самым честным сигналом: надежды фанатов не подкреплены ничем. Сегодня у каждого из них свой путь. Мерт активно снимается в цифровом сериале, имя которого пока держится в секрете, но известно, что это история в жанре психологического триллера. Афра, в свою очередь, готовится к съемкам проекта с Кынаном Имирзалыоглу, актером, который сам по себе создает вокруг сериала ажиотаж еще до выхода первой серии. Каждый из них пошел вперед. Без оглядки, без заявления о прошлом, без фальшивых обещаний публике. И, возможно, это единственный способ сохранить профессиональное достоинство в мире, где зритель все еще хочет видеть любовь вне экрана, даже если она осталась только в сценарии. Наступает момент, когда нужно научиться отпускать и дать актерам быть не частью мечты, а самостоятельными творческими личностями. И вот теперь, когда и Мерт, и Афра нашли новые проекты, появляется шанс, что публика наконец перестанет воспринимать их как единое целое. Потому что они не романтическая иллюзия. Они профессионалы, у которых впереди еще десятки историй. Только уже не совместных. Пока одни актеры стремятся разорвать старые ассоциации, за пределами Турции происходит обратное: адаптации турецких сериалов получают вторую жизнь в новых странах. На этот раз в центре внимания оказался «Далекий город», который теперь будет экранизирован в Азербайджане под названием «Забытый город». Проект получил все необходимые лицензии как от турецкой стороны, так и от правообладателей оригинального арабского сериала «Аль-Хаиба», на котором и основывался турецкий ремейк. Таким образом, адаптация окажется уже третьим уровнем переработки, и это делает ее особенно интересной: сколько от оригинала сохранится и насколько местный контекст повлияет на сюжет. Съемки начнутся летом в нескольких городах Азербайджана: Баку, Евлахе, Нахичеване, Барди и Шики. Последний станет главной локацией истории. Именно там развернутся основные события, и именно там создатели рассчитывают соединить драму с аутентичной культурной атмосферой региона. Участие исключительно азербайджанских актеров добавит проекту локального колорита, но неизбежно вызовет сравнение с турецкой версией, которая уже полюбилась зрителям. Важно и то, что в Азербайджане зритель близок по восприятию к турецкому, эмоциональный, внимательный к нюансам, вовлеченный в судьбы героев. Поэтому есть все шансы, что «Забытый город» не станет лишь бледной копией, а найдет собственный ритм и тон. В индустрии к проекту относятся с осторожным оптимизмом. А публика уже строит догадки, кто сыграет главные роли и насколько далеко создатели отойдут от привычного шаблона. Интересно другое: как быстро и уверенно турецкий сериал превратился в культурный экспорт. И как одна история может перетекать из страны в страну, обретая новые формы, но сохраняя суть. История «Далекого города» в этом смысле не просто сюжет, а уже явление. Пока на экранах обсуждают экранизации и ремейки, в реальной жизни происходят события, которые напоминают кадры из лучших романтических драм. Актриса Сида Тюркмен связала свою жизнь с Илгазом Гиритлелу, сыном одного из самых уважаемых режиссеров и продюсеров Турции Тамриса Гиритлелу. Их отношения не были на первых полосах, они не создавали инфоповодов, не демонстрировали близость в соцсетях. И именно поэтому новость о свадьбе прозвучала особенно искренне и по-настоящему. Они встречались всего полгода, и этого оказалось достаточно. Брак был оформлен в официальной церемонии в Кадикое, без излишнего пафоса. На свадьбе присутствовали только близкие: со стороны невесты актриса Ханде Дандемир, которая сделала памятное фото, а со стороны жениха его кузен Азгюр Мирмерджи, ставший свидетелем. Все было скромно, но с теплой, камерной атмосферой. Сида выложила несколько свадебных кадров с лаконичной подписью: «Пусть теперь будет что-то хорошее».
Мы поженились. Без хештегов, без рекламы, без продуманных нарядов для обложек. В этом вся суть их союза. Это была не история для прессы, а момент, к которому пришли двое людей, у каждого из которых своя крепкая профессиональная база и фамилия, которая что-то значит. Этот брак объединил не только двух людей, но и две творческие традиции. Семья Илгаза – часть кинематографического наследия страны, а Седа – актриса, чья карьера строится не на скандалах, а на работе. Их союз воспринимается как пример того, что в индустрии, где все слишком быстро и поверхностно, остается место для настоящих чувств и стабильности. Это событие стало напоминанием о том, что даже в мире шоу-бизнеса, где каждое движение под прицелом камер, еще возможны истории, в которых главные роли играют не пиар и репутация, а тишина, выбор и уважение. На фоне скандалов, громких заявлений и личных историй, индустрия продолжает жить своей ритмичной, измеряемой цифрами жизнью. Все решают рейтинги. И именно они становятся финальным аккордом недели, показывая, кто остался на плаву, а кто рискует уйти в тень. Согласно свежим данным, сериал «Разведка» вновь продемонстрировал рост как в категории Total, так и в категории АБ. Это особенно показательно, учитывая, что проект идет уже 6-й сезон. Устойчивость интереса к истории, актерам и самому формату говорит о том, что зритель по-прежнему ценит стабильность и серьезный подход. Более того, это позволяет предполагать, что «Разведка» получит продление и следующий сезон, несмотря на общую волатильность рынка. Сериал «Сердцебиение», напротив, хоть и прибавил в общем рейтинге, потерял 1% в категории АБ. Это может казаться несущественным, но в условиях жесткой конкуренции даже такой спад – сигнал для продюсеров. Сейчас, по всей картине, заметна тенденция – массовый зритель остается лояльным, тогда как аудитория с более высоким социальным статусом начинает переключаться на другие проекты или платформы. Разрыв вкусов становится все более очевидным. То, что нравится широкой публике, не всегда удерживает интерес премиального сегмента. Это создает новое напряжение в стратегии, что снимать, на кого ориентироваться и где искать золотую середину. Классический турецкий драматизм по-прежнему работает, но все чаще требует обновления визуального, сюжетного, актерского. Именно эти рейтинги и показывают главное. Несмотря на все, что происходит вокруг, громкие разводы, громкие браки, скандалы и смены ролей, в центре внимания всегда остается история. Если она захватывает, все остальное вторично. А если нет, не спасет ни звездный состав, ни скандальная пресса. Так заканчивается неделя, в которой турецкий экран вновь напомнил, что за красивыми кадрами скрываются реальные люди, профессиональные решения и постоянная борьба за внимание зрителя. И каждый, кто остается в этом мире, делает это не просто так, потому что знает, сегодня ты в топе, а завтра лишь строчка в сводке рейтингов. Все события этой недели, словно мозаика, в которой каждый фрагмент отражает не просто жизнь конкретного актера, а общую атмосферу внутри турецкой телеиндустрии. И чем внимательнее всматриваешься, тем отчетливее понимаешь, сегодня за кулисами сериалов разворачивается не менее драматичная история, чем на экране. Керим Берсин, сидящий рядом с Мэрил Стрип, Бахар Шахин, говорящий о табу в профессии, Мерт Демир, пытающийся отделиться от образа, навязанного зрителем. Кто-то поднимается, кто-то уходит, кто-то теряет роли, кто-то находит себя в браке. Но объединяет их всех одно – необходимость постоянно балансировать между творчеством и ожиданиями. Между личным и публичным. Между тишиной и нуждой говорить. Этот баланс становится все более хрупким. Индустрия стремительно меняется, зритель взрослеет, платформа становится глобальнее, конкуренция жестче. От актеров требует не только игры, но и позиций. Не только эмоций в кадре, но и реакции на происходящее за его пределами. И именно поэтому каждый жест, каждое интервью, каждое исчезновение из сетей сегодня может быть интерпретировано как заявление. Больше нельзя просто молчать. Но и говорить стало опасно. Каждое слово возвращается цитатой, мемом, хейтом или поддержкой. И в этом противоречии существует современный турецкий шоу-бизнес, как поле, где все настоящее, но кажется вымышленным.
где каждый актер знает, иногда роль, сыгранная в реальности, куда сложнее, чем любая, написанная сценаристом. Так проходит неделя, насыщенная, конфликтная, непредсказуемая. И, возможно, именно в этой непредсказуемости и кроется причина, почему зритель не уходит. Потому что, как ни крути, реальная жизнь этих актеров – такой же сериал. Только без дублей. Спасибо за просмотр. Если вам было интересно, поддержите это видео лайком, нам это действительно важно. Подписывайтесь на канал «Любовь и мечты», чтобы не пропустить новые истории из мира турецких сериалов и закулисной жизни актеров. А в комментариях обязательно напишите, какой момент этой недели вас удивил больше всего, нам важно ваше мнение. До встречи в следующем видео.